После возложения венков и цветов к вечному огню, челябинцы отправились на главную площадь города, где состоялся парад. За несколько минут до его начала на площади под аплодисменты появились ветераны Великой Отечественной войны. Ровно в полдень на площадь революции вынесли знамя Великой Победы и флаг Российской Федерации. Особое внимание на параде было уделено ветеранам. Начальник гарнизона начал объезд с поздравления участников войны. Здравствуйте, ветераны Великой Отечественной войны! Поздравляем вас с 71-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Я была регулировщицей от Москвы до Берлина шла. Всю вот эту технику все регулировала. Я в атаку не ходила, но трудно было. Война не женское лицо, это правда. Трудно было. Мы всегда стояли в три девчонки в лесу. Все. Нас в любое время стрельни, задушили, что-то. Но мы вооруженные, у меня автомат надо мне тут. Стрелять умею. Во время парада ветеранов поздравил и губернатор Челябинской области Борис Дубровский. Дорогие ветераны, уважаемые земляки, поздравляю вас с Днем Победы. Этот праздник в сердце каждого из нас. Наш народ великим подвигом военного поколения заслужил право на мир, свободу и счастливое будущее своих детей. В торжественном построении и шествии на площади революции приняли участие более 2000 человек. Среди них и студенты факультета военного обучения Южноуральского госуниверситета. Нужно, конечно, знать свою историю и особенно почитать те подвиги, которые были совершены. А подвиги были очень велики. Поэтому то, что военный факультет у нас принимает активное участие в параде, достойно принимает участие. Две парадных роты, это лучшие парадные роты на этом параде. Это говорит о том, что военный факультет у нас готовит прекрасных специалистов, военных специалистов, которые имеют хорошее гражданское, инженерное, прежде всего, образование. И наш военный факультет является достойным защитником нашего Отечества. Мы будем его развивать. После шествия состоялся парад техники на земле и в воздухе. 94 машины. В завершении военные исполнили песню «День Победы». День Победы! Вооруженным силам слава! Слава! Легендарному танкограду слава! Слава! Советскому народу-победителю слава!